Мурманской области 80 лет. Величава и красива Кольская земля. Бесконечные просторы, синева озер и рек нашли отражение в стихах поэтов Заполярья. Сегодня в Мончегорске проходит акция, посвященная Дню поэзии Заполярья. Поэтами воспетый край. Новожилово, Мурманский край. На самом краешке земли, среди скалистых сопок, дома огромные стоят. То Мурманск, мой высокий, он распростерся по всему морскому побережью и преклоняется ему накаты волн прибрежных. Стоит мой город, красота своей восхищает его подножие прибоя, так трепетно ласкает. Суровый край, шторма, дожди, но нету лучше края, хоть всю планету обойди, другой земли не знаю. Колочек, я без тебя не я. Я без тебя не я, мне без тебя беда. Мурманская земля, кольская красота. Словно бреду к заре, тихой лесной тропой. Голос ручьев и рек, внутренний голос мой. Сопок далеких синь, сосен высоких шум. Северный край Руси, дом моих чувств и дум. Здесь и отец, и мать, все, чем от зла храним. Стать бы душой под стать белым снегам твоим. Светом родной звезды теплится мой очаг. Здесь, у большой воды, вечной любви причал. Я упаду лицом в ласковый мягкий мох. Мне ведь, в конце концов, ближе отсюда Бог. Кольская красота, Мурманская земля. Мне без тебя беда, я без тебя не я. Октябрина Воронова, рассказ бабушки. Погляди-ка, внученька, на мои дела. Тут сосенка рученьки к небу вознесла. Мною она посажена много лет назад. Тут и дед твой хаживал, и отец, и брат. Жилось ведь деревце, хоть и камень здесь. А гляди, надеется и на то, что есть. Выйдешь в свет влюбленная, скроешься вдали. Не забудь зеленое перышко земли. Виктор Тимофеев. Дороги, которые нас выбирают. Дороги, которые нас выбирают, я знаю такие, что в небо швыряют, и в бездну ныряют, и в небо опять. Морская дорога меня выбирала, ладонями шквала, дыханием оврала. Кто это не видел, тому не понять. Морские дороги, я вам благодарен. Кричали вы мне, выше голову, парень. Без вас я не стал бы сегодня собой. От праздной гордыни меня вылечили. Учили добру и терпению учили. Учили схватиться с волной и с судьбой. Геннадий Лембензон. Мончегорск – наш общий дом. Мончегорск – наш общий дом. Дом, в котором мы живем, и который мы с тобой малой родиной зовем. Влюблены мы неспроста в заповедные места, потому что по-саамски Мончи – это красота. Есть другие города, но не манят нас сюда. По душе нам с давних пор хоровод окрестных гор, ярких звезд полет ночной над озерной волной. Любим мы тебя, наш город, и не нужен нам другой. Олег Бундур. Рано утром. Вдоль берега моря Гагары, то стаями, то по парам. А наши лагуны затишны, гак оплыл с детишками. Утро такое раннее, учит утят нырянью. Летят журавли надо мной на озеро на лесное. По камешкам скачет куличик с бусинками в глазах. О чем-то кричит куличик, увидел меня и замер. Парит над волнами чайка, над морем она хозяйка. И вдруг из воды улыбнулся и подмигнул мне тюлень. Недаром я рано проснулся, удачно мой начался день. Самолет ложится плавно на крыло, с севером в разлуке столько дней прошло. Сердце громче бьется у меня в груди, 2 часа полета вскоре позади. Мурманская область, заполярный край, я к тебе вернулся, ты меня встречай. Северосиянье мне не позабыть, Мурманская область, край моей судьбы. Вот уже и сопки, севера оплот, солнечные блики освещают порт. Объявляет стюарт, время 5 утра. В Мурманске осадки, зонтик брать пора. Мурманская область, заполярный край, я к тебе вернулся, ты меня встречай. Северосиянье мне не позабыть, Мурманская область, край моей судьбы. И по Ленинградке дальше мой маршрут, в заполярной тундре меня дома ждут. Кольского залива шепот слышу я, Мурманская область, родина моя!